Всем привет, ребята! Вы на моем канале. И я играю в Roblox. Сейчас я вот покажу, как буду мне играть. Заходим. Зашли. Ловушки. Вид. Так делаем. Я думаю, сейчас пойдем. Потише. Вот. Нормально. Вот так вот я обычно прохожу. Да, потому что я люблю такие тонкие. Вообще это очень сложно, и только нервы придает. Вот я уже... Я же говорю. Я почти до желтого дошла. Сейчас я вообще тут... Ладно, заново все тогда проходит. Не знаю, как легко можно просто подойти. Вот так. Не, на это не хочу. Там тонкая полоска, а на это нету. Кстати, вообще на этом канале я хотела снимать Тока-Бока. Но потом подумала, а что мне снимать про Тока-Бока? И я решила снять Roblox. Не знаю, горять мне два видео про Току. Но вообще я просто видела, как монтировать видео. Это секрет Тока. Надеюсь, вы вот. Ну, у меня там я голос сделала, не знаю, наверное, тихо просто был голос, либо его просто не было слышно. Я решила вот так делать. Я не знаю уже, о чем говорить, так что вот вы смотрите, как я просто буду проходить. Хочу дойти до черного. Ну или хотя бы до фиолетового. Чуть не упала. О, почти до желтого дошла. Нет! Ну, как всегда, сломалась. Почти до желтого дошла. Ну, это я. Рукожопа. Не могу дойти до желтого, хотя доходила до голубого. Да. Кстати, это мое первое видео про Roblox. Всем пока.